Пошутила вообще-то, конечно. Давай, ветеран. Лиза, поздравляю. Вот Лиза-то, вот это Лиза. Лиза, поздравляю тебя с днем рождения. Я шучу. Не, ну если хочешь, я не против. Все, спасибо. Пусть у тебя в жизни будет очень много крутых моментов, потому что на самом деле именно из них состоит наша жизнь. И пусть будет очень классно. Дядю Рому. Все, ты вылазишь. Лиза, мы поможем? Ну мне сюда под руку дрова, ну мелкие. Мелкие дрова под руку. Еще назад. Тогда в тебя ничего не снимет. В том-то и дело, вот я назад и двигаюсь. Положи. Не подпалить ноги, да? Вот это. Я хорошо. Вот, вы в безопасности, да, ваши коврики. Когда уже чай там принесут? Ага, сейчас держи, сейчас закончу снимать. Ну так вот, еще короче.